Всем доброго времени суток, уважаемые подписчики и зрители канала. С вами Мега Кул, и мы продолжаем Star Wars Jedi Fallen Order. И нам нужно с вами на Кашиик отправляться, к Вуки. Посмотрим на Кашиик, он должен быть в этой игре красивый. Ну, хотя мы знаем, скорее всего, как выглядит Кашиик в этой игре, потому что, по мне кажется, что демонстрация-то она и как раз и была на Кашиике, та самая, тот большой геймплей, который был самый первый. Вот, поэтому, не знаю, узнаем что-нибудь новое, посмотрим. На планету, в общем, Кашиик должен быть клевым. Пока что попробуем прокачаться, у нас есть целое очко навыков. Его, даже не знаю, что вот я тут хочу здесь... Я бы, наверное, запас здоровья повысил, как бы странно это ни звучало. Мне его все мало и мало. С другой стороны, хотелось бы что-то в комбо. С другой стороны, хотелось бы что-то в силу. С другой стороны... О, давай, реально, максимальный запас силы. Почему бы и нет? У нас очень быстро заканчивается запас силы, вы себе не представляете, как. Поэтому да, сделаем таким образом. А потом на навыки уже посмотрим. Я думаю, что сейчас на Кашиике я себе еще набью пару уровней. Даже не пару, там десяток уровней, может быть. Пойдемте к карте, а меч перекрафтил. Да? Как же он странно голову поворачивает. They're a test, and I believe I will succeed. I like your confidence. A journey like this one can challenge you in ways you've never been before. I understand. I think I'm ready. We've got your back, Cal. Yeah, you and me, we're unstoppable together. Don't you think, kid, huh? The man is in greaves, every time, perfect landing. You could say that. Ever piloted a ship before? No, mostly just scrapper transports in Braca. Oh, kid, you gotta get in the cockpit sometime. Feel the controls in your hands and the galaxy in your grasp. Oh, it's unbelievable. Sounds good. Let me know when. Huh? No, not mine. Not the Mantis. No way. I'm just saying you should try it sometime. But with someone else's ship. Ну, спасибо. The homeworld of the Zepho. Cordova must have spent a lot of time here. Cordova spent his life studying the history of the galaxy in many different places. Dragged me along on a few expeditions. It was educational. He really believed in the past? He believed in the future. But you can't have a future without the past. We still have a lot of work. Как глубоко это было. Ну что, Кашиик? Насколько он здесь большой? Pick anywhere except Dathomir. Потому что пока что самая большая планета была это вот Зефа, да, и я думаю, я к ней еще вернусь. Пока что просто я не вижу смысла подробно изучать планеты, просто потому что у нас нету всех способностей, которые для этого необходимы. И смысл прямо сейчас, короче, в это ударяться, если потом в любом случае придется туда возвращаться, если захочу все это открыть. И Кашиик, он не такой большой, как, конечно, Зефа. Ну, пойдем. Полетим даже. If the Order thing is rebuilt, you think any Jedi will come out of hiding? What makes you think there are a Jedi hiding? No, I'm just curious. Is there someone specific you're thinking of? Well, growing up, we heard tales of a green, pointy-eared, legendary Jedi Master, and... Are you talking about Master Yoda? Yes, he is very legendary. Wait, what? Who? No, no, I'm talking about Master Yaddle. The Jedi High Council member? Yeah, we all have our dreams, okay? Let me have mine. No problem. All right, we're here. Get in your chair. Да Йода, ты еще жив. Не надо говорить о Йоде в прошедшем времени. Ой-ой-ой. Tell me we're not running that blockade. Oh, only as a last resort. I've rigged the Mantis' transponder to transmit Imperial signals. Hey, Grease. Yeah. Keep your power signature low and act like we belong. Just like Braca. No sweat. I don't need another set of hands. Just please keep your eye on the scanner. All right. Please. All right. All right. I don't see anything. You're preoccupied with something on the ground. We're clear.
doesn't look good. The Empire is devouring Kashyyyk for its natural resources. Wookiees have been enslaved or displaced. Supposed to be watching the monitors? Guerrilla fighters, Wookiees and off-worlders ambushing an Imperial convoy. Walkers approaching their position. Tarful could be with them. Tarful could be anywhere, like deep in the ground, like we're gonna be if we get caught up in that battle down there. We don't have any other options, and they'll die without our help. So what's your plan? Sabotage. We used to scrap walkers on Braca. I'll just jack one. Get a load of the kid. He thinks we're back in a Clone Wars. Captain, get us near those walkers. Wait, what? Listen, those walkers double as troop transport, so once you get inside, be careful. Time for no freeze grease to work his magic. Hey, do me a favor. Stay alive down there. I'll add it to the plan. Right, if you're jumping, you better do it now, kid. You ready for a swim, BD? Это вот нам нужно украсть. Да без проблем, ребят. Как я ему? Надо заползти на него. Где заползать-то буду? На передних ногах вроде как есть. Вон там растительность, можно за нее схватиться. Maybe we can get up there. Главное подцепиться. Главное, чтобы сейчас еще не попали, не сбили. Все может быть. Потому что только что корабль, например, упал прямо на шагоход. Было не лучшее зрелище. Как мы внутрь-то? Через переднюю кабину, что ли? Ты больной? Там наверху, наверное, люк есть. Не тот, который Скайуокера, а который открывается. Более того. А... Спасибо, Вуки. А, выход отсюда. Я буквально ничего не могу. Надо куда-то пролезть. Залезть. Что ты от меня хочешь? Ага. Надо было это как-то увидеть. Слушай, ну их внутри не должно быть прям много. This is L97240 reporting in. We've got confirmed casualties. Сейчас их будет еще больше. Давай. Again, hit him again. Help me get
get through. Убить бы уже хотя бы одного. Отлично. Обожаю посох, просто нереально удобное оружие здесь. Если бы там еще... Все нормально. Бедиван, не могу вообще. Лучшее, что есть. Здесь. Так, а... Вали отсюда! Шикарно. А чё, может мы так до конца останемся, нет? Это кто, это свои? Да, это свои. Повстанцы! Здорово. Someone making an empire. We're venturing on an imp landing pad up ahead. With my fire support. Copy that. Let's make him even angrier. Someone else take him. О, привет, ребят, я вас даже не заметил. Видишь, они такие маленькие. We have to protect the guerrilla fighters. Красное равно взрывается, нет? Что, живые еще остались, что ли, хотите сказать? Да. Это что такое? Стоять на месте. У меня много пушек. Ты взорвешься сегодня? Офигеть, оно долго живет. Жесть. Ну все. А ведь мы валим? Okay. You all right? No, you're not doing that again. You just wrecked a perfectly good walker. Got a name? Cal Kestis. Saw Gerrera. What are you doing on Kashyyyk? Looking for somebody. What are you doing here? My companions and I came to Kashyyyk to disrupt Imperial supply lines. Hey! Who are you looking for? A Wookiee chieftain named Tarful. Tarful is impossible to find. There's a reason he's evaded the Empire for this long. He's a freedom fighter? He's the freedom fighter. A symbol of the Wookiee resistance. Striking at the Empire from the Shadowlands. Huh. Seer, Grease, this is Saw. How you doing? What do you want with Tarful? Jedi business. The Jedi are dead. Not all of them.
get that off a corpse? My master gave it to me. This pad supports an Imperial refinery that runs on Wookiee slave labor. Intel suggests that some of the captives there are guerrilla fighters. I should help them. One of them might know how to contact Tarful. It's possible. Whoa, wait a minute, hold on, wait a minute. The Mantis works wonders. I mean, it's a great ship, excellent pilot, but it is not built for close support. We'll stay here and monitor Imperial transmissions. With a bit of luck, we'll intercept any distress calls. Appreciate it. My lieutenants and I will scout ahead to prepare the attack. Join us when you're ready. Go, go! Later, Cal. Please. Чё, не сейчас я бы поговорил, по-моему, самое время. Да, Вуки, смотри. Так, и что у нас здесь есть? В шагоходе запасы... Хорошие запасы. Молодцы, ребята. Mari's mapped out the nearest garrisons. The Empire won't have time to send reinforcements. We'll be okay. If we can do it quick. Saw's seen us through worse. I've got nothing but respect for that man, but this isn't a forest skirmish. I hope we're ready. Я тоже надеюсь, что вы готовы, потому что один я, боюсь, не справлюсь. Thanks for the help. Красное поле. Хрен пройдешь через него. Это срезать нельзя. И, видимо, сюда нам вообще не надо. Ну, на кошельке весело. Это как раз то место, где сейчас война идет полным ходом. Поэтому штурмовиков здесь много, имперцев здесь много. Дождевой лес. Новая пончо для как раз типа этой локации, но мне не нравится, как оно визуально выглядит. Я пока останусь в своем, не знаю. Вот это белое, оно симпатичное очень даже. Так, мы сюда приперлись. Это хорошо, конечно. Но что от меня надо? Glad you're all right. Yeah, yeah, good to see you too. This place is a dump. Your plan worked. And now you want to follow Saul? What do you think of Saul's plan? He's fighting a losing battle. I doubt freedom for the Wookiees is his only goal. He seems trustworthy. He might prove to be. But there's more going on here than we know. And don't forget the Empire fights dirty. Watch your tail in that refinery, kid. Thanks. I'll keep that in mind. А где Сото? Куда он пошел? То есть, ну, логично, что он пошел вон туда, э? Просто потому, что больше некуда, но... Ну, то есть, мне вот сюда. Ну, вот... Проблема, видно? А, ну оно оказывается, надо очень близко подойти. И да, действительно. Добро пожаловать в геймплей E3 2019. Ну блин, здесь у персонажа был двойной прыжок. Какого черта? Я тоже хочу двойной прыжок. No way across. Maybe something around here can help. Там есть стена. Опа. Что я вижу? Что я вижу, Electronic Arts? Как клево строите уровни. Господи, это живое существо. Почему? Просто обезьяна сидит, ну ладно. Я ее не убил, и все хорошо. Мирно. Я не могу с реакцией BD1, ну, блин. Но...
Стоило догадаться, что это подвох какой-то. Надо по спине бить. Домой. Какая пакость. Я хотел сказать, что мне... получить улучшение. Нет, это улучшение. Так, смотрим, какое улучшение. Это бедилан, наверное. Ну да. Веселее всего было человеку, который писал субтитры для него, да? Ну, то есть, замыкание. Теперь BD может включать и выключать некоторые механизмы. Ну, давно пора. Вот, и как раз он может, наверное, вот эти вот вещи, причем делает он это сам. А, ну, сам подходит. А если теперь надо обратно? А как мне? Мне бы просто уровень. Туда, наверное, каким-то опять надо даблджампом или что-то типа того. Каким-то средством перемещения. Кстати, шорткат здесь. Угу, хорошо. Подождите, каким-то магическим образом можно туда попасть? Но по этому тросу, как я понимаю, я не могу, да, перемещаться в противоположную сторону? Или могу? Ну-ка, давай замыкание. А, надо... Надо быть рядом! Понятно. Я думал, он там останется, пока оно включено. Я смогу вырубить в любой момент, но нет. Просто я хочу взять, а тут... Других вариантов-то я и не вижу. Причем что-то странное там. Ты видишь, здесь очень много моментов, когда я хочу что-то подобрать, и там есть какая-то полезная вещь, но я не могу это сделать просто потому, что... Ну да, я не могу хвататься. Просто потому, что вот я чего-то не умею делать. А здесь, ну, я реально чего-то не умею делать. Я думаю, даблджамп или какой-нибудь там рвок в воздухе. Можно, конечно, поровней поставить, попробовать сейчас последний раз, но... Но я не думаю... И вот туда как бы надо залететь. Но вот не получается. Ну, в обратную сторону, не? Не. В обратную сторону не работает. А там что-то реально, то есть это же... Это либо отголосок обычный, я вот пытаюсь как-то научиться различать эти эффекты. Там более крутой синий вот такой, он отображает... Короче... Он отображает обычные отголоски. А там прям очень... Очень прям светящаяся такая фигня, она вроде как показывает эссенции. Но иногда все равно путаю. Так, это замыкание для вот этого, видимо, что бы это ни было, механизм. Оно с этим. Оно с инерцией. Но зато я знаю, что я ничего не пропускаю. Ну, то есть мы до этого момента все еще не должны иметь двойной прыжок. Иначе бы здесь не было всего остального, оно взрывается 100%. Иначе бы меня не заставляли с помощью BD1 проходить. Тут конкретно улучшение на него сделано. А, иду я. Вы там нет, не разглагольствуйте, что я джедай. Надо им еще знать, что у нас тут джедай. Сейчас отправят сюда миллион людей. Imperial sap refinery lies dead ahead. What does the Empire want with tree sap? Nothing good. They refine the sap into a powerful compound, and they're rushing to expand production. We have to stop them. That's the plan.
We don't know they're in game, but they spread themselves too thin. This map we recovered proves it. Here you go, bud. These refineries double as brutal prison camps. We use those cutters to create a distraction while you take your lightsaber and free the Wookiees inside. We need their help to stop the Empire. Understood. Watch yourself in there. You hear that? Said he needs my help. Come on, buddy. Вы видите здоровье, которого нет? Ну вот оно, то, что все прекрасно видели. О, самое время. Мы там, по-моему, очко навыков получили, да-да-да. Давай думать, что. Я пытаюсь вспомнить просто, что происходило, и что может быть очень полезно. И вот даже не знаю, с одной стороны силу хочется прокачать, с другой стороны мы деремся очень слабо. Так, удерживание толчка, ошеломлять врагов крупного размера. Ну, кстати, вот это было бы круто. Больше силы. Не, давай, наверное, мы вот это вот сделаем. С атакой на большую дистанцию. Потенциально усилим наши боевые комбинации, которых практически нету. Их очень больно использовать. Боевка здесь крайне специфическая. Так, и пойдем. Привет, народ. Да, блин. Да пошел ты. Подниматься к нему еще. Вообще не горю желанием. Какой-то новый, что ли? Командир штурмовиков, действительно, новый противник. Не отделяется особой силой. Просто как-то огребает. И мы просто вернулись. Хорошо. Вот так можно делать. А можно было с помощью дроида развалить штурмовиков здесь. Ну, конечно, возможности. И двоих одним ударом. Вообще не планировал, но получилось же. Ты что скажешь? Может, просто сдашься? Ой, страшно. А там еще один ждал, ты посмотри. Вот крыса. Кстати, комбинация сейчас только что убила. С одного, а это обычный был. Ну да, поэтому и убила. Горит красным. Короткий путь. Да? На него не действует, кстати. Нет, на него действует. Почему? Я привык. Ох, я привык. А там же что-то еще было с той стороны. Подожди. Нет? Ладно. Но они как будто специально против меня. Они специально против меня вышли. С джедаями, потому что нельзя
пытаться бороться с помощью всякого дальнего оружия. Это бред. Ближний бой, да, но надо их как-то перебороть. Огнеметчики. А типа... метод борьбы. Что случилось? Двигаться не можешь, да? Ну-ка просканируй. Огнеметчики противные, это правда. Как будто что-то секретное, нет? Я хочу. Нет! Ну, видимо, так и надо было. Ну да. Теперь я могу пролезть вот сюда. Ай, бедиван. Ну он крутой, ну правда. Он просто великолепен. Так, еще одно очко навыков. Очень быстро здесь, конечно, происходит этот левелап. Выполнение атаки с задержкой после взмаха двусторонним световым мечом позволяет Кэллу совершить несколько мощных последовательных атак. Я не так часто им пользуюсь, поэтому нет. Давайте мы прокачаем, вот, чтобы задерживать атаку толчком и чтобы группы противников разлетались, мне кажется, это будет... Прикинь, вот они на обрыве стоят, ну, около обрыва. И там на такой дистанции... А, ну, кстати... Ну, если они слабые, естественно. Полезно. А, ну мы, конечно, убили этого же. Сейчас инквизитора. А кусты не стелс, да? Ладно, просто умри. No shit. Пытаюсь... получи. Вообще? Тут были пауки. Но это, кстати, неплохой ход, если честно. То есть... материал... Дуний! Мать твою, Дуний, серьезно? Просто Дуний. Это самый гениальный материал в мире. Название просто... просто великолепно, ладно. Вообще, здесь должны быть пауки. Ой, новое семя. Ну, вообще, здесь должны быть пауки. Они должны быть живые, но их здесь убили. Но неплохой ход. Неплохой ход в том плане, что... показывали геймплей это тоже, да? И как бы все это видели. Как это проходить и так далее. И этот же геймплей не уберешь после этого из игры совсем. Сделали просто вот такую... ну, видоизменили его немного. Мало что меняет, но... мелочи приятно, как говорится. This is it. Я рассчитывал на двоих, надо было зажать. Ребят? Вы уверены, что это вы этого хотите? А как я отразил? Ну ладно. Надо, кстати, будет попробовать убить штурмовиков, как это делали. Остановить выстрел. А, я не умею же хватать еще. Как я тебе это сделаю? Видишь, у нас очень много нету пока что. Ой, очень много у нас нету. Когда я научусь хватать противников, предметы, вообще что-либо,
такая веселуха начнется, потому что это буквально то, что я всегда делал в The Force Unleashed. Я просто брал противников силой и делал с ними все, что захочу. Это было нереально весело. С тамошним рэгдоллом это было очень весело. Так, надо разобраться с мелками сначала. Но. Но не могу выйти из этого, прикинь. Поехали, давай. Настоящий спарринг. Домой. Вот с такими один на один очень приятно сражаться. Они зрелищно смотрятся, эти битвы. И плевать, что ни с одного удара там все, ну... This needs power. Лучше бы, конечно, это работало вот ваншотом. Но все же... Это не отменяет того факта. Шорткат. Так, подожди. Вот видишь, как-то сюда можно попасть. А, ну как? Действительно, как же сюда можно попасть-то? Даже не знаю, что это вот такое. Это отзвук. Отзвуки неинтересны. Ну, мини-история, но... Не так много дает. Это вот надо притянуть как раз для того, чтобы попасть туда. Тоже это отзвук. А притягивать-то я и не умею. Притягивать, держать. Мне кажется, плюс-минус это будет следующая как раз способность, навык. Лево-право, лево. Это что, мать-то, вы такое? Что это? Это улитка? Бык? Какого? Какого черта? Это самое странное существо, которое я видел, наверное, за блин, очень долгое время. Это реально какой-то просто улитка-бык. Неплохо. Что вы защищали? А, я забыл, что они взрываются. Я заблудился. Это выход. Так, подожди. Я пришел ровно туда же. Но там был закрыт ящик. Мы все еще не умеем взламывать эти ящики. При этом нашел я их штук 20 уже, наверное. Но виды красивые, красивые, да. Кошек шикарный. Еще симпатичней. Но, правда, не кошек. Очень круто еще выглядит, знаете, какая планета? Блин, я забыл, как она называется. Планета эвоков в Батлфронте. Вот планета эвоков в Батлфронте? Это просто произведение искусства. Там, конечно, основную работу движок делает, но оно так круто смотрится просто вообще. Я реально, я в первый Battlefront играл какое-то время. Мне нравилось. Именно первый, второй не особо. И там прям... Вот я мог играть просто за счет красивых карт. Они были очень круто сделаны. Эндор... Блин, забыл. Реально, просто не помню. И, кстати, оказывается, не притянуть здесь надо. Максимальный запас здоровья. Ебой. Все, я более-менее понял, как работают эссенсы и отзвуки. Ну, что из этого, что имеется в виду. Так, нам вообще куда? Нам вообще, как будто бы вообще не сюда. И нам реально вообще не сюда. Это просто был тайник.
На деле же там все поинтереснее. Я сейчас иду прямо, но чисто технически, если карта меня не обманывает, то мне вон туда. Но тут, наверное, закрыто. Нет. Не может не быть стражи. Но Вуки здесь. Подраться, дроид-охранник. Ого! Так, она любит хватать. Она, потому что голос, ну, явно не мужской. Ау. Я не был к этому готов. Пошла в задницу. Занимательный противник. Отпускай, Вуки. Не похожи на Вуки. Какой-то слишком длинный и недостаточно широкий. Дверь закрыта. Но у нас теперь практически есть мини-армия наша. Собственная. Теперь, может быть, имперцы не на меня будут отвлекаться большую часть времени. У них будет еще один раздражительный фактор. Раздражающий фактор. И раздражительный, потому что... И раздражающий. Это самое тупое, что могло произойти. Блин, знаешь что? Ты очень сильно хочешь упасть. Это я тебе отвечаю. Мне бы, конечно, здоровье. Опс, это лифт. Темный страшный лифт. Очень хорошая. Очень хорошая. Нет, это мощь и страсть. Мне нужна... Мне нужна там стихия, что-то. Ага. Вообще не сюда. Там надо что-то стихия, короче, два. Вот. Вот это я помню. Ну, тоже посмотрим. Нет, тут красивые световые мечи можно собрать. Как я, кстати, предполагал, все, которые с предзаказа, ты просто меняешь при первой же возможности, как и всегда. Дабл джампы нужны. А, нам наверх. А, подожди, наверх. Здесь вот я могу перепрыгнуть. Туда дабл джамп, а тут уже начинаются проблемы. Мне чисто технически вот туда наверх надо как-то забраться.
А как я тебе это сделаю? Извините. Так. Ну да, туда. Какая-то дверь слева как будто отмечается. А, все, я понял, господи. Нет, я не... Нет, не понял. Тут только ли... Потому что BD-1... Это не всегда, короче, все. Вот в чем проблема. Не всегда это замечаешь, но... Thanks. Но BD-1 же спрыгивает с меня, когда надо какое-то устройство взломать. Это надо смотреть на него. Он просто... Свет ему, что ли, поменять, чтобы видеть лучше? Ему все в кайф, ему нравится. Так, сейчас мы вас освободим, ребят. Сейчас мы вас освободим. Мы дадим оружие, и вы порвете их руками голыми, потому что оно вам не нужно. Да, в смысле, серьезно? Ну да, им конец. Вижу проблему. Помимо ХП. Давай. Да, мертв. Ну, идиотизм. Ну ладно. Надо побольше сейвов, их очень мало. Либо какую-то возможность восстанавливать запасы. Либо ХП, либо запасы хотя бы хилок, потому что, ну, как бы я иду, у меня изначально... А, ну да, мы спавнимся вот здесь, потому что это потому что баланс, да, вот надо... Не, это вообще не к месту, вот эта система, она здесь не нужна, короче, совершенно. Абсолютно не туда они ее, конечно, пихнули. Понятно, что они хотели сделать, они это сделали, но, блин, ну это правда не нужно здесь. Даже не про спавн, противники, ну пусть спавнятся, да, хорошо. Про то, что вот, ну, как работает система сохранений. Либо уж тогда, правда, как-то более... Так, сейчас есть у меня... Вот эти два проблемы, посередине нет. Либо тогда уж как-то побольше их пихать, потому что рвется повествование, не кажется? Был какой-то крутой момент, что должно было произойти, а просто потому, что у меня мало ХП, я заведомо умираю, мне приходится возвращаться через полкарты. Но этот робот сейчас будет мертв, он-то... Он, судя по всему, не совсем понял, что именно произошло, и что ему просто повезло банально. Отстань. Вот от этого хрен уйдешь, если она прямо рядом с тобой уже. Готово. Просто было ХП. Так, вуки свободны. Ну их тут и правда до хрена. Их тут очень много. У имперцев, скорее всего, просто не будет другого выбора, а им придется сваливать отсюда. Мы просто очень медленно, но верно отвоюем планету. Что это делает? Это делает что-то. У меня нет других предположений. Шорткат, шорткат, ага. Мы только что были здесь.
Интересно. Так, что-нибудь еще я хочу прокачать. В принципе, количество ХП. Давай стимы. Вот стимы восстанавливают больше здоровья. Это да. Это я понимаю дело. Часто пользуемся. Будем тратить меньше. Куда? Чего? Ну, то есть сюда, я правильно понимаю, да? Тут только что были противники, которые бежали за мной. Все? Пропали? А, я опустил лифт. А я думаю, что произошло? Ого! Не успел отойти просто потому, что уже была анимация. Да отстань ты от меня. Мимо. Просто повезло. Сложно, подожди. Так, готово. Самое время. Что мы можем? Я отбиваюсь от огромного количества штурмовиков. Шагоход. Я не в зоне взрыва был. Вы это видели? Я был не в зоне взрыва, даже не рядом. Чё за бред? Чё это было? Я абсолютно спокойно видел эти гранаты. Я вижу, что я не стою в зоне поражения. И все, и, ну и комфортно себя чувствую. А нифига! Какого черта я просто сейчас умер? Я не согласен с этим, это было несправедливо. Синяя зона показывается, и синяя зона показывается. Чего вам от меня надо-то? Но... Пошел ты. Луки в живых еще оставить, короче. Тот делает один удар, тот, твою мать, делает три. Да как? Крауд-контроль не работает абсолютно. Да он жив еще? Я же отпарировал в него. Да ну жесть. Вот что происходит просто, да? Где мой контроль? Так, это должно, короче, быть мертво. А с этого надо забрать свое. Так, опять начинается вот это вот. Вот, сейчас он кинул большое, но там было не такие, там были прям взрывы. Да, с наведением странно работает. Это нормально, это терпимо. А я опять не был в зоне. Да, моментально? Да, господи. Два сразу. Все, готовы.
Сдаетесь? Ужас. Everyone! These have been hard years. We've lost comrades, friends, family. To the Empire. Dark times. And yet the fire still burns. Hope still burns. The Jedi are not yet lost. We are not yet lost. Kashyyyk is not yet lost. For the course! You've seen what the Empire has done to Kashyyyk. These stories are playing out all over the galaxy. My partisans could use a Jedi on our side. I'm honored. But we have our own mission I can't walk away from. Not yet. The offer stands. Keep it in mind. Cal, I'm Mari Kosan, and this is Commander Choysik. Sorry, I'm not quite fluent. Choysik says he'll do whatever he can to find Tarful and vouch for you. Do you think he's still alive? Have faith, Cal. We'll be in touch with your ship for the cause. You know Tarful? He was part of Tarful's crew, but got captured on a mission. Tarful couldn't risk more warriors to save him. He spent months in that refinery. Choysik will help you find Tarful. They're always on the move. Could take some time. And that's all I can ask. Thank you. Ну, неплохо. Отбили кошек, приблизились к Тарфулу. Вот, но думаю, что Кашик-то там, естественно, еще не закончен. Нам с вами много чего надо еще сделать, но пока что на этом все. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, прокомментируйте и подпишитесь. А мы с вами увидимся в следующей серии. Всем удачи и до новых встреч.